И я вдруг отчетливо осознал, что мы просто инерция большого взрыва. Мы любим, плачем, умираем, ебемся. Это не имеет никакого нахуй смысла. Как будто бы вся жизнь настоящего человека, который любил, у него было куча приключений, он столько всего делал, она вся вот здесь. Я как будто это выдумал. Но знаете что? Может быть, блядь, оно и хорошо. Потому что это значит, что мы можем сами его придумать.